Очень интересная чугунная печь от компании Жарго Грейс до 150 кубических метров отапливает. Сначала издалека принял ее за бахтинку. Но от бахтинки у нее все-таки отличает, во-первых, низкая цена, всего 38 тысяч рублей. Во-вторых, увеличенная толщина. Здесь максимальная толщина достигает 12 миллиметров. Правда, чугун здесь попроще, серый чугун. Но, если честно, для отопительной печи марка чугуна уже не играет такой роли, как для банной. А так, все те же самые плюсы, так сказать, свою прародительницу она сохранила. Мы видим основание дымохода универсальное, то есть оно верхнее, может переставляться назад. Мы видим съемные варочные кольца. Мы видим регулировку подачи верхнюю и нижнюю, что работает как система чистое стекло. И также верхняя подача служит для подового горения. Легко открывающаяся дверка, газоплотная дверь проклеена шнуром. Зольный ящик, очень красивая форма, способствующая подаче воздуха в верхнюю зону для подового горения. В общем, моя оценка отлично. Эти и другие печи вы можете приобрести у нас в магазине Парк Горького по адресу город Бор, улица Советская, дом 7, корпус 3, телефон 8 903 044 0808. Ждем вас.